любовный треугольник на картах второго ангела хранителей по 11 позициях и увидим что же в этом треугольнике будет происходить так первое какой мужчина как личность вот карта четверка жезлов этот мужчина стабильный, он порядочный, он действенный, то есть у него все всегда в достатке, он предсказуемый, он любит комфорт, но он надежный, однозначно надежный. Так, кто для него жена? Выпала карта шестерка пентаклей. Ну, карта говорит о том, что жена для него как какая-то жертва которой он постоянно помогает. То есть, возможно, это манипуляция со стороны женщины, со стороны жены, которая его контролирует и управляет им. То есть, для него жена – самореализация в плане заботы. Он о ней заботится, он как бы вроде ее как и любит, но это какая-то жертвенность определенная. Кто для него любовница? Ну, для него любовница, восьмерка мечей. Эта карта говорит о том, что это, ну, как жертвенность какая-то. Вот видите, и здесь жертвенность, и там жертвенность. То есть он как бы тоже о ней заботится, он ее как бы воспринимает, вот она тоже такая чувствительная, он ей помогает. То есть две женщины, которые ведут себя как жертвы определенные и которые им манипулируют этим мужчиной. Четвертое. Как он относится к тому, что у него одновременно две женщины в жизни? Ну, выпала карта «Рыцарь Жезлов». Ну, в принципе, ему это нравится, он себя чувствует на коне, он так самоутверждается, то есть он видит, что он кому-то может помочь, что он кому-то нужен. И он как бы управляет, считает себя управленцем, руководителем, как бы управляет своей жизнью и делает то, что ему хочется. Как собирается строить отношения с женой в течение полугода? Ну, туз мечей выпала карта. Карта говорит о том, что в течение полугода какие-то бумажные дела у него будут с женой. Может быть, что-то общее у них будет, там или какое-то наследство передел, или может быть передел имущества, или какие-то вот зеркальные отношения, как Жена будет к нему относиться, так и он будет в жене относиться. Это однозначно. Так, шестое. Как собирается строить отношения с любовницей в течение полугода? Выпала карта тройка. Это императрица. То есть карта говорит о том, что, возможно, он выберет все-таки любовницу, потому что императрица это женщина, которая очень красивая, очень яркая, где-то капризная, но она как бы повелительница любви, повелительница мужчин, и мужчины делают все, что она хочет. То есть, возможно, мужчина уйдет к своей любовнице. Так, следующий, седьмой что его держит возле жены? Возле жены выпал король мечей, его держит ребенок, то есть обязанности перед ребенком. Он очень такой ответственный человек. А что его держит возле любовницы? Возле любовницы его держат выпала карта башня, башня, то есть такие чувства, очень такие эмоции сильные, очень такой взрывной секс, э, который как бы разрушительный, но в то же время он э, дает какое-то напряжение или разрядку этого напряжения, то есть ему это очень нравится, хотя эти отношения э, как бы Видите, как вот здесь вот другие ангелы, они пытаются помешать. То есть все против него, все его осуждают, но ему это нравится. Он отбивается от всего, что ему мешает, потому что эти отношения ему дают какую-то устойчивость определенную и взрыв эмоций, которые ему не хватает в его семейной жизни. Так, девятый. Как будут развиваться отношения с женой в ближайший год? Ну вот, выпала карта сметь, то есть, возможно, все-таки действительно он с женой разведется. То есть, отношения придут к, своему, к своему логическому концу. Так, десятый. Как будут развиваться отношения с любовницей в ближайший год? Выпала карта император. То есть, видите, карта император говорит о том, что... Возможно, он все-таки примет решение и уйдет к любовнице. То есть создаст с ней семью. Или они вместе будут жить. Так, и форс-мажор, который может произойти в этом треугольнике в ближайший год. Десятка пентаклей. То есть, в принципе, вот форс-мажор семьи. То есть что-то будет именно как бы... Эта карта положительная сама по себе. И говорит о достатке, о семье, о, наконец-то, каком-то завершении логического конца. То есть человек выберет, что же он на самом деле хочет: то ли быть с женой, то ли с любовницей. Видите? То есть, какой-то развод возможен с женой, и он выберет любовницу. И здесь, вот тоже говорит: да, что смерть говорит о том, что все-таки он уйдет к любовнице и форс-мажор, который может быть помешать, да, это семья, то есть как вот здесь он от жены не хочет уйти из-за ребенка, то здесь вот может вмешаться именно семья, как бы родители жены, ребенок, но все решать только ему самому. Он решит, что же делать дальше, потому что он считает себя выше, главнее, самодостаточнее, и он сам отвечает за свою судьбу, и он очень ответственный человек. То есть все будет зависеть только от него.